Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я вам хочу показать. У нас сегодня 30 марта 2017 года. И посмотрите, какая у нас на улице погода. Опять к нам пришла зима. Весна у нас опаздывает в этом году. Слышала, что у нас до мая будет, говорят, холодно. Какая красота! С одной стороны, смотрите, белым-бело. Одно радует, что на улице солнечный день. По тени видно, что у нас солнце, но снега белым-бело. Очень красиво, и на улице чисто. Вот такая у нас в Уфе 30 марта погода зима этого года. И посмотрите, какая у нас на улице погода. Опять к нам пришла зима. Весна у нас опаздывает. Одно радует, что на улице солнечный день. По тени видно, что у нас солнце. Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я вам хочу показать. У нас сегодня 30 марта 2017. Смотрите, белым-бело. В этом году слышала, что у нас до мая будет, говорят, холодно. Какая красота! С одной стороны